Всем привет, ребята! С вами NaruPlay, и сегодня мы поиграем в игру Метель. Это типа новая игра. Я не знаю, насколько она новая, если честно. Но вроде бы говорят, то, что новая. Короче, давайте начнем играть. Здесь маньяка надо сделать вроде бы... Чумной доктор. Я уже поставил его. И это классического я выбрал. Нажимаем назад и начать игру. Допустим, Алан. Вот. Это я читать не буду. И это... Если там есть озвучка, то там можете... не знаю. Я, наверное, не буду оставлять, чтобы вы послушали. Сами это можете прочитать. Я читать не буду, тем более озвучки я не слышу. Поэтому давайте пропускаем. Так. Вот мы появились. Что мы такое? О, отмычка. Короче, теперь мне надо сбежать, да? Я, не знаю, как проходить. О. Я хотела это переставить просто. Так, давайте идем дальше. Нужно выбираться отсюда. О. Так, молоток, который я уже заметил. Так, давайте. Что дальше? Ага, там ток. И все. Это типа, чтобы меня убить. Так, календарь. 2013. Это точно новая игра? Ладно, давайте дальше. Так, лампочка. Я могу забрать лампочку? Ой, не туда нажал. Ну ладно. Так, это ладно. Так. Это что за штука? Зажатый ключ в тисках. Понятно. Так. 4. 9. Так, я еще что-то вроде бы где-то видел. Или не видел? Вот, 0. 4, 9, 0. Понятно. Так, дверь. Дверь с электронным замком. Так, здесь что? Кто-нибудь что-то видит? Это на английском? Мне казалось, метель русская. Ладно. Вот. Так, 12-й год. Ничего себе. Так, меня зовут... 13 число 1 месяца, да. Я ж подумал, что это 13 месяц 1 числа. Ну ладно. Сами читайте. Я это читать не буду. Пароль. Это север, запад, восток, юг. Понятно. Это ключ. Вот достать можно. Ключ за стеклом. Отмычкой снять можно? Нет, молотком. Чё за... Так, понятно. Понятно. Залезаем в клетку. Понятно. Все. Так, кстати, север, запад, восток, юг. Может быть, этот цвет надо собрать? Допустим, север — это у нас 9. Запад. Также, да. Здесь что-то должно быть. Дальше восток. Там 0. 9 что-то там. 0. 4. Он зашел. Я его не видел. Нифига себе. Конечно, он не очень страшный в такой одежде и с маской клоуна. По мне так даже FNAF страшнее. 2. Стоп, деревья. Может, по деревьям что-то определить можно? Ничего не вижу. Здесь тоже ничего. Так, давайте. Допустим, 9, 2, 0, 4. Только куда нам это вводить? Может, там что-то ключом можно это найти? Так, я буду искать, что можно ключом открыть. Пока что поставлю на паузу. Вы издеваетесь? Я только что снял календарь.
И здесь эта штука. Ключ не пригодился. Вот, ребят, календарь 2013. Я его снял. А его поставить обратно могу? Может, на дощечку? Да. Я боюсь, что маньяк может заметить. Потому что, да, я знаю, что он типа будет просматривать нас. Веревочка. А за нее дергать можно? Видимо, не надо. Не знаю. Короче, я не хочу ее дергать. Так, давайте дальше искать, наверное. Ребят, я только что тыкнул по этому ящику. Вот по этому ящику рядом с этой коробкой. И у меня пропал ключ. Может, я его типа открыл? Да ну нафиг, я его открыл. Изолента и пилка по металлу. Так зачем нам изолента и пилка по металлу? Может, мы что-то разрезать можем? О, 14 декабря 2013. Может, я себе эту кирку могу вырезать. Что, провод? Стойте. Так, питание, провода. Туда. И вот здесь. Мне кажется, здесь мы можем это... Да, вот. Так, это все меняет. Теперь вырубаем. Теперь... О, надо было на кнопку нажать, понятно. Так, вот, теперь сюда пароль надо. Давайте вводить. Что там мы решили? 9, 2, 0, 4? Нет. А, что? Я испугался. Что это было? Он увидел, как так. 9, 2, 0, 4. Значит, что-то по-другому. Допустим, 0. А? Так, погодите-ка. Что-то здесь не так. Конечно, ты весь нюс съел. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Не надо. Нет. Нет, он ударил меня током. Вау, как интересно. Это реклама ноутбука и деда, который пьет лимонад и смотрит ноутбук. Вау, это гениально. Так, я уже могу уходить, да? Да, видимо, ящик открывать нельзя. Капец. Ну, камон. Отмычку вернете? Короче, видимо, если я еще раз сдохну, то это все, это капец. Давайте продолжим. Так, давайте, что мы введем? Начнем, может, с 4. Получается, если 4, то потом идет 0, потом идет 2, потом идет 9. Так, опять. Включаем это, выключаем это. И идем сюда. Ну, а здесь живем дальше. Давайте начнем с 0. 0, 9, 4, 2. Вот он. А? Погоди-ка. Ну да, конечно. Ты съел всю еду. Мне ничего не оставил. Покорми. Конечно, здесь что-то не так. Ты мне еды не дал. Дай. Пожрать хочу. Жрать хочу. Дай. Так, опять он меня без еды оставил. Ладно. Продолжаем. Так, 0,
А что у нас дальше идет? 9, 4, 2. Также? Да, вот. Дверь открыть. Закрыть, открыть. Дверь открыта. Так, что это нам дает? Понятно. О, маска кролика, ребята. А что я с ней сделать смогу, а? Я могу как-то распилить здесь все и выбраться. А я хочу маску кролика достать. Ребят, кто знает, как достать маску кролика, пишите в комментариях. Я хочу достать ее. Но она милая. Да, это кролик в кетчупе, да, это не кровь. Да, именно так. Потому что я знаю то, что меня могут смотреть дети. Конечно, вряд ли детям нравится метель. Но, с другой стороны, я сам ребенок. Хотя, с другой стороны, я подросток. Короче, ящик, понятно. Так. Мне кажется, что здесь мы что-то не все нашли еще. Так. Ага, ящики. Чё, нифига нету в них? Это что еще за ящики такие, в которых ничего нет? Это нечестно. Почему вы мне ничего не даете? Что с камерой? Залагала. Ладно. Так. Да, конечно, камеру так крутить неудобно. Ну ладно. А что, может лифт активировать? Я боюсь, что я что-то запороть могу, если лифт включу. Короче, может на потолке что-то есть? Опа, люк. Ой, ой, нет, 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 не надо, не надо, не надо, не надо. Я уже знаю, что делать, да. Я умный, прикиньте. Я знаю, что делать. Ладно. Давайте, что дальше? Следим за ним. Надеюсь, в этот раз он с едой будет и принесет что-то. Пожалуйста, еду принеси мне, давай. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, уходи. Я здесь сам буду тусить. Так. Опять открывать. Я могу сразу же вот это включить? Опа, да. Так это все. Так, идеально. Идеально, так. А что, опять я сюда пошел смотреть? Может, здесь что-то есть? Это гениально. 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 Так. Это гениально. Это гениально, ребята. Это я просто очень умный, да, ребят. Как я мог до этого додуматься, серьезно? Стойте, а ломом мы же можем это за календарем. Да? Ребята, это какой-то спидран. Так, календарь на место. А то он заметит это еще. Так, ну, в принципе, про кирку я помню. Я где-то видел то, что ее собирать надо. Так. Только вот зачем нам вот эта штука, я не знаю. Она по-любому нужна для кроля. Вон он. Так, киркой теперь мы можем вроде бы здесь вот за этой штукой что-то разбивали, но у них эта раковина здесь была.
Как ее отодвинуть? Мне кажется, я что-то не нашел. Может, доску эту поднять можно? Может, веревка что-то даст? Не поддается. Может, попробовать еще раз? О, веревка. А поднять никак? А это что? Угу. Ага, понятно. Ты что хотите сказать, что это просто будет лежать на полу, чтобы он это заметил, да? Я же это уже сделал. Ну ладно. Только что на глаза попалась. Рукоятка... А, это же вот от этой штуки, да? Вот, теперь у нас еще и ключ есть. Это получается, мы, наверное, открутим болт. Здесь вот. Да. И двинем ее. Так ведь, да? Я-то ж так надеюсь, да? Ну, двигайся. Да. И вот здесь вот киркой наконец-таки можно разбить. Так, да. Теперь он за нами погонится. Так, мы вот здесь дверь закрываем. Вот так вот нажимаем. Сюда возвращаемся. Ребята, мы прям это спидранеры. Да, именно так. Мы спидраним. Ну, входи уже. О, ребята, он меня услышал, он еды принес. Не надо, не... Фух. Я уже боялся, что он меня ударит этой штукой. И клетку пробьет. А? Вот так, погоди-ка. Ну да, веревка. Да, давай, заметь. Заметь веревку уже, давай, заметь. Эта веревка не могла упасть сама. Ну да, теперь ты меня убиваешь. Опять реклама этого деда с ноутбуком. Вау, как же интересно. И теперь я просыпаюсь и открываю. Вот, ребята, это гениально. Только теперь мы не выберемся. Так, давайте. Так, ну посмотрим, что он там. А, это не еда. Ну ладно, рычаг. А его, вот я помню, зачем он. Так, теперь, получается, может, лифт включим? Да, вроде бы сейчас лифт. Нет питания. Включаем питание. Лифт включить. О, нет, ребята. Нет. Капец, я не все сделал. Я даже дверь не открыл. Интересно, он что-то запалит? Так. Так, ну, вот он. Вот, он входит. Так, ребят, продолжаем. Так, кто включил панель управления? Конечно. Все, давай, и убей меня. Вы проиграли заново. Ты думаешь, я не заметил, как ты начал игру заново? Прикольно. Ну ладно, ребята, я должен это пройти. Поэтому сейчас... Вот, ребята, сейчас я дойду до того момента, где мы и были. Там вроде бы доску надо было взять. Ну ладно. Нифига, ребята. Я залез сюда. Я еще не активировал лифт. Ребят. Посмотрите, кого я здесь нашел, короче. Так, доска. О, да, вот он, дверной засов. То, что нам и надо. Так. Кстати, я же еще это из кирпича не забрал. Этот рычаг. Дальше давайте. Засов.
Лифт и бежим. Лифт включаем. Так, нет питания. Точно. Лифт включаем. Так, бежим. Так, вот он медленно поднимается. 12. Ну, за 10 секунд мы, наверное, уже сможем. Так, вот он почти идет. Почти пришел. Бежим. Кстати, ребят, я даже отмычку это не потратил еще. Давай, залезай. Да, все. Наконец-то. Ну все, пока, трупик и клоун. Да, все. Где ты, черт возьми? Я уже уезжаю. Пока-пока, чумной доктор. Будь ты проклят. Да, и я буду проклят. Я ж Перри утконос. Так. Свет. А это что? Замок. А может, это ведет к кролику? Я хочу кролику. О. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Хорошо. Ну ладно, это мы уже сделаем в следующей главе. Ну ладно. Думаю, на этом можно закончить ролик. Да, 21 минута. Для меня это было полчаса, потому что я еще раз проходил. Ну ладно. Всем спасибо за просмотр, ребята. Если дошли до этого момента, подписывайтесь. Обязательно ставьте лайки. Для меня это сейчас очень важно. Всех спасибо за просмотр. Всем удачи, всем пока. Пока.